Рома, я кроссворд. Я разгадываю на 16-й год кроссворд. Дай, дай поразгадывать. Рома. Ты смотри, что делает? Пулиан. Вот такой у нас получился кроссворд. Вот такая. Вот у нас газетка была совсем новая. Как же тебе не стыдно, Рома? Ну вот что ты делаешь? Ну вот зачем ты делаешь пакости? Ой, Рома, Рома. Довольный, да? Вот игрушка. Вот для Ромы игрушка. Но нельзя. Ну не надо. Ну не рви, Рома. Не рви. Не рви. Нельзя. Не рви. Не рви, хулиган. Не рви. Ну зачем ты рвешь газетку? Зачем? Порвал всю газетку. Он Яша ругается. Смотри, Яша сидит и ругается. Говорит, зачем ты рвешь газетку? Отдай, отдай Ромка отдай, отдай газетку мне. Рома. Ну не рви, газету. Ну не рви, газету. Ну не рви, газету, Ну не рви. Вот, вот так он с ней расправился. Ой, ух ты, стойка какая. Ух ты какой. Давай почешу тебе. Давай шейку почешу. Давай. Вот так. Рома хочет, чтобы его чесали все время. И не важно чем, да? И не важно чем. Почитай, почитай. Посмотри, какая хорошая информация. Не рви только, посмотри. Почитай газетку, почитай. Ну, почитай. Ну, почитай газетку. Ох, Рома, Рома, баловник ты. Что теперь с газетой стало? Что с газетой стало? Иди ко мне на ручку, иди. Иди садись. Ну, садись маме на ручку, давай. Садись на ручку. Ну, давай. Ровома, ну иди сюда. Поцелуй, поцелуй. Давай, поцелуй. Как ты целуешься? Ну давай. Ты хочешь, чтобы мама тебя почесала, да? Ну давай, ну давай поглажу. Ну давай поглажу тебя. Давай почешу шейку, Ромочки. Ушко почешу, давай. Вот такой.